Вот такой у меня леруашный фен. Насадка налезла, ну прямо со скрипом. Я думаю, вся оцинковка в задницу сползла с этого носика. Вот, но главное, что налезла. Так что будем скоро пробовать. У меня уже закуплен ПНД и лист и пруток. У меня есть давно купленный полипропилен 6-миллиметровый. Под него пруток я заказал. Скоро будет время экспериментов. Сначала что-нибудь порежем на лазере, а потом будем пытаться это сварить вот этим феном. Не знаю, что выйдет, короче. То есть вот такая история. Конструкция топ.